В транспортной системе, как и в основных других отраслях, у нас проблем немало. Одни копятся годами, другие возникают периодически. И, как правило, решением этих проблем у нас занимаются, если сказать честно, открыто, на словах. У нас великие реформы производятся только на словах. Сегодня возникла очередная такая проблема с абхазскими перевозчиками, которые столкнулись с кризисом так называемых дозволов. Это, я так понимаю, временное разовое разрешение на перевозку грузов и пассажиров с территории Абхазии на территорию России. Да? У нас в студии гости, экс-замминистра по курортам и туризму, руководитель управляющей компании территории гостеприимства Астамур Ахба и президент Союза транспортников Абхазии, руководитель самой крупной транспортной компании в Абхазии Георгием Ачба. Здравствуйте. Добрый день. Мы хотели бы поинтересоваться у вас, в чем на сегодняшний день заключается эта проблема, которая, я так поняла, копится годами. В чем сегодня? Что случилось на сегодняшний день и в чем проблема? Проблема в том, что на самом деле, так как наша страна, и наши перевозчики не являются резидентами Российской Федерации, мы не можем получить лицензию на перевозку пассажиров на территорию России, то есть между территориями России и Абхазии. В связи с этим существует разовое разрешение на въезд пассажирским транспортом. На въезд, выезд, завоз и вывоз пассажиров. Это на год, да, я так понимаю? Это на год? На год дается определенное лимитированное количество этих так называемых в народе дозволов. То есть кто определяет такое количество? Это количество определяют Министерство экономики Республики Абхазия и Министерство транспорта Российской Федерации. То есть по соглашению, которое существует между Абхазией и Россией, они нам дают определенное количество этих дозволов. Что касается дозволов. Дозволов у нас нам дают всего лишь 11 тысяч штук. Их не хватает, так как перевозка пассажиров растет, сезонность разная, каждый год разные сезоны, чуть больше, чуть меньше, но при этом проблема сохраняется, так как все равно 11 тысяч, нам их дают сейчас 11 тысяч штук в год. И 11 тысяч штук нам не может хватить, просто физически это невозможно. На протяжении нескольких лет последних, когда их нам не хватает, наше правительство пытается договориться, получить дополнительное количество. В этом году, насколько я понимаю, получили еще 1700 штук. Но и этого мало. В данный момент их нет просто нету. Соответственно, российские перевозчики, абхазские перевозчики не могут туда возить пассажиров. То есть туда могут в одну сторону, обратно не могут. Мы не можем загрузить пассажиров на территории РФ и завезти на территорию Абхазии. То есть какая сегодня картина на границе? Получается коллапс? Естественно. По перевозке пассажиров это коллапс. Это полноценный коллапс. Кто-то выходит из ситуации, то есть перевозит пассажиров, довозит до границы, они переходят пешком, потом завозят, потом встречают на абхазских машинах и везут сюда. Но вы же понимаете, что это катастрофически неудобно для туриста, катастрофически неудобно для местного жителя, вообще ни для кого неудобно. И все это происходит только потому, что нет возможности решить проблему, не получается договориться. Я, насколько знаю, в этом году, что касается этого сезона 2019, там дошло до того, что премьер-министр сам вмешался в этот вопрос и кое-как договорился, выпросил какое-то количество. Это было в сентябре, в начале сентября еще ситуация. И как-то мы сентябрь продержались. Но это не так много на самом деле, это небольшое количество. И сейчас до Нового года
нам дозволы не дадут. Россия больше новых не даст. Я не знаю, может быть, как-то еще договорятся и что-то получим, но по сути, как я понимаю, нам больше не дадут. И до Нового года вот эта вся проблема будет сохраняться. Есть экскурсионное обслуживание, да? Такое обслуживание, как трансфер, оно закончилось, да? Сезон 31 октября он закрылся и стало проще. Но экскурсионщики, они очень сильно мучаются, у них есть серьезные проблемы, они привозят пассажиров до границы, потом перевозят. То есть реальная трудность. И это касается не только организаций, таких как Garuda Express и каких-то остальных, да, организаций, которые существуют. Это касается даже частников. Частник, мы как компания еще что-то придумаем, да, вот это перевести, довести и так далее, да, через границу. Это один наш вопрос, мы как-то это организовываем. А частник, который хочет на своем автобусе что-то заработать, он вообще ничего не может заработать. И вот это еще большая проблема, так как ему нужно тоже кормить свою семью. Там, и так Конечно, далее. проблема сложная. Астамур Яковлевич, вы как бывший заместитель министра по курортам и туризму, как вы объясните такую ситуацию, которая складывается, как показала практика, годами? Я хотел бы, конечно, разъяснить чуть-чуть, что вообще с нашим транспортным сообщением между Российской Федерацией и между Республикой Абхазия. Мы в 2011 году, 26 мая, наша страна подписала соглашение о транспортном сообщении. В данном соглашении расписаны все пункты, в каких случаях наши резиденты, наши перевозчики могут пересекать и осуществлять пассажирские перевозки, даже услуги такси. Все эти пункты заложены в этом соглашении. В этом соглашении говорится о регулярных и нерегулярных перевозках. Регулярные перевозки – это никогда непосредственно одна из сторон или обе стороны выстраивают такие маршруты, то есть это рейсовые маршруты из городов и районов территории Республики Абхазия или Российской Федерации. Но здесь, конечно, в свою очередь играет паритет. В данной ситуации, то есть абхазская сторона, если направляет 5 автобусов, то с российской стороны также перевозчики имеют право участвовать в таком же количестве. Но в основном сейчас, о чем вы говорите, о разовых разрешениях, это речь идет о нерегулярных перевозках. Ну, как вы знаете, наша страна туристическая страна, из года в год количество прибывающих туристов растет по каким-то позициям. По каким-то позициям, конечно, бывают и у нас и спады, но это зависит от разных факторов. Но, несмотря на все это, участников рынка и с абхазской стороны, и с российской стороны сегодня их немало. На сегодняшнее время мы, когда говорим о разовых разрешениях, количество определяется совместно. То есть на сегодняшнее время, последние 4 года или 5 лет занимается транспортное управление. То есть вот это количество, извиняюсь, 11 тысяч дозволов? Это соглашение, когда подписывали, это количество, которое изначально было определено. А почему нельзя? Ну, вот из года в год становились эти вопросы. В 2015 году реально столкнулись с такой проблемой нехватка разовых разрешений для осуществления перевозок. Но, к сожалению, в тот период были еще дополнительно выделены, но, к сожалению, эти количества не были сохранены в переходящие года. То есть, что получается? Те бланки, которые выдаются, если они остаются в остатке, приходилось ранее тогда совместно с транспортным управлением это профильное ведомство, непосредственно кто занимается в Республике Абхазия, они просили продление планки, которые должны были поступать, так как вы знаете, у нас с 25 по 10 января люди приезжают, отдыхают, размещаются или там вообще с иными целями, которые посещают, пользуются транспортными услугами. Ну вот сейчас директор Garuda Express Георгий Ящипов вам рассказал, что он занимается услугами трансфера, но надо понимать, что у нас помимо этих услуг бывают спортсмены какие-то заезжаются, артисты там, но бывали такие случаи, когда мы этих людей не могли завести, не имели транспорта, нам приходилось, к нам часто обращались, ко мне тоже лично обращались, организации помочь, выделить, найти то или иное разрешение. Вот неужели к сожалению, минимизировать эти издержки? Ну, смотрите, какая ситуация. Здесь по плану вот 11 тысяч, но, к сожалению, вот в данной ситуации, на мой взгляд, я говорю, как есть, то есть мы не прогнозируем, мы не развиваем.
То есть анализируем. То есть данная ситуация, это разрешительный документ, нам позволяет прогнозировать развитие, рассматривать, сколько транспорта надо привлекать, какие виды транспорта страна должна иметь. То есть я когда говорю страна, это имеется в виду наши перевозчики, наши предприниматели. Но учитывая то, что сегодня наши предприниматели сталкиваются с этими проблемами, к сожалению, здесь и проблема и перевозчика, и проблема непосредственно, кто распределяет эти разрешения. То есть я неоднократно обращал внимание, ну да, были какие-то условия созданы на границе распределения. Конкретно? А я имею в виду организация, что нет положения распределения этих, допустим, разрешений. Как данная организация, юрлицо или физлицо, перевозчик в качестве индивидуального предпринимателя, который обращается, в каких случаях он может получить, в каких случаях он может заранее, заблаговременно. Ну, любая организация должна планировать. Допустим, вот директор Гаруда Экспресс, он должен знать на следующий 2020 год по плану, там, прогнозы его, сколько, допустим, транспорта должно быть подготовлено. И такие же прогнозы надо предоставить транспортному управлению, если мы говорим о количестве, о росте. Также индивидуальный предприниматель. То есть у нас, к сожалению, зачастую, я тоже работал в госоргане, к сожалению, мы зачастую не принимаем те или иные нормативные правовые акты, которые регулируют. То есть положение, как, кто может получить, кто является пользователем данного разрешения, и как он должен отчитаться. На всех совещаниях, где мы проводили совещания или встречи, всегда с российской стороны были замечания к абхазским перевозчикам. Якобы абхазская сторона нецелево использует количество бланков, которые выделяются с российской стороны. Как на это реагирует абхазская сторона? Были реакции, конечно, с абхазской стороны. То есть вот в данном соглашении, то, что я озвучивал, там речь идет о регулярных и нерегулярных, но речь идет также в каких случаях перевозчики имеют право въезжать в ту или иную страну, то есть мы сейчас имеем в виду Российскую Федерацию, так как также, если мы можем оказывать транзитные перевозки, то есть это соглашение позволяет нам на сегодняшнее время. Здесь речь идет, что мы должны здесь, когда со своими пассажирами едем в Краснодарский край или там, допустим, какие-то достопримечательности Российской Федерации посещаем с целью туризма или с целью там перевозки там пассажиров нерегулярно, то есть мы должны составлять списки, мы должны предоставлять эти списки на посту, то есть на российско-абхазской границе. С российской стороны непосредственно контроль осуществляет Ространснадзор. Есть отдельная организация, которая осуществляет перевозки. Не только наличие разрешения о перевозке, там еще дополнительные другие есть виды контрольных, там режим труда-отдыха, привлечение, там, кто является фрахтовщиком, кто является заказчиком. То есть вот эти все вопросы регулируются. Но, к сожалению, эти вопросы остаются, с одной стороны, открытыми, но когда были встречи на территории Абхазии, непосредственно были участники транспортных компаний, они озвучивали другие проблемы, что приходится пользоваться нецелевыми способами разрешения. То есть в таких случаях, вы понимаете, у нас не вся инфраструктура развита. То есть транспортные компании или частники, которые сегодня индивидуальные предприниматели, они выезжают на территорию Российской Федерации обслуживаться там. То есть есть такие специализированные зоны, где они обслуживают свой транспорт. И сейчас мы говорим, основная курортная, то есть курортные дни заканчиваются, но в это время предприниматели свой транспорт приводят в порядок. И вот они пользуются, они тратят бланки, которые на определенное время, которые нужны. А некоторые, конечно, недобросовестные перевозчики пользуются этими бланками. Я почему и говорю, должно быть положение и контроль по данному вопросу, кто неправильно использовал. Мы должны понимать, если нам дают 12 тысяч, хотя, насколько знаю, это 11 тысяч, если в среднем мы будем перевозить по 35, по 40 человек, если мы будем брать, если используем, то это 450-420 тысяч пассажиров, если это 100% использование. Ну, погрешности тоже бывают, о чем мы говорили, нецелевое использование, это 10-20%. К сожалению,
имеет место быть. Это со стороны руководства. Мы слышим транспортного управления Республики Абхазия. Сейчас тоже вроде обсуждали, по-моему, неделю или в начале октября месяца, якобы на 2020 год, что якобы перевозчики получат более 14 тысяч разрешений. Но, к сожалению, эти разговоры уже длительными оказались. Я с 2015 года слышу, но, к сожалению, с года в год наши перевозчики с этими трудностями сталкиваются. Хотелось бы, чтобы эти трудности были сняты. И, как я озвучил, но это лучше знают специалисты, которые занимаются, создать необходимые условия для того, чтобы эти разрешения получали. То есть страна должна непосредственно эти разрешения по целевому назначению использовать. Это наши общие ресурсы, вы понимаете, к нам должны приезжать туристы, должны наши граждане пользоваться. То есть мы с вами прекрасно понимаем, транспортное сообщение, если работает до 20:00, скажем, на посту ПСО, но эти услуги трансфера, вот те же услуги, которые были введены по единому билету, к сожалению, единые билеты и услуги трансферов отличаются тем, что временное ограничение есть. Допустим, есть такие рейсы, когда мы связаны сегодня с Сочинским аэропортом, с железнодорожной станцией, поезда у нас, видите, количество поездов состава увеличивается, но это недостаточно. Обсуждение идет, якобы в ближайшее время должны открыть аэропорт, если этот вопрос аэропорта будет решен, но если будут, конечно, сезонность увеличивать в стране и условия будут создаваться, конечно, может со временем количество бланков может сокращаться. Но в сегодняшнее время есть необходимость, конечно, совместно, и здесь также в соглашении написано, с обоих сторон могут приглашаться ассоциации. Георгий на сегодняшнее время Союз транспортников Республики Абхазия возглавляют. И те же экскурсионные организации, реально они столкнулись с такими проблемами. Они могли бы сесть, создать площадку, где-то все обсудить и донести также до руководства непосредственно транспортного управления. И чтобы выработать механизм, который снимет этот барьер, который образовался. Спасибо. Георгий, вы какую вы видите в этой ситуации, какой вы видите выход в этой ситуации? Астамор нам рассказал о всех проблемах вокруг этой ситуации, но в любом случае пока не решается этот вопрос, пока реально не решается. И я слышала сегодня, что должна была быть какая-то встреча водителей транспортных перевозок с премьер-министром. Вы слышали об этом и вообще? Да, я о таких вещах слышу, это не только сегодня, это уже несколько раз были такие попытки. Вы понимаете, в чем дело? Дело в том, что если премьер-министр, лично премьер-министр, он в курсе этой проблемы, и насколько я знаю, он очень старается в этом посодействовать и помочь. По крайней мере, в тот момент, когда был пик сезона и когда резко остановилось, когда у нас закончились эти разрешительные документы, он реально принимал какие-то серьезные шаги, звоня очень серьезным высокопоставленным лицам в управлении транспорта, в Министерстве транспорта России, и как-то нам смог в этом помочь. Насколько я понимаю, там идет работа, и наши встречи, конечно, всегда полезны, с нашим руководством страны, но, тем не менее, мне кажется, там должно решиться. При том, что мы это слышим уже давно, что это должно решиться вот-вот, все равно остается надежда, мы думаем, что вот-вот это все-таки когда-то произойдет, да. И поэтому... на сегодняшний день какая На сегодняшний ситуация? день нету дозволов. Просто нет разрешительных документов, и все очень сильно мучаются. На данный конкретный момент. Что будет завтра? Я думаю, что никто не решит. Если конечно, это выглядит пессимистично, но я думаю, что в этом году этот вопрос уже не решится. В начале января появится. Да, в начале января появятся новые дозволы, которые 2020, да, цифра тоже красивая. Появятся новые дозволы, и все это пойдет, и будет все спокойно, опять же, до определенного момента. Надо понимать, просто 99% в экскурсионном обслуживании, транспортном экскурсионном обслуживании задействованы наши перевозчики. Но эти непосредственно кто создал условия. Также и на тех же или иных совещаниях всегда поднимался вопрос со стороны управления транспорта Республики Абхазия. Якобы за 5 человек или за 9 человек они отправляют целый микроавтобус. Я всегда был против
этих высказываний, учитывая нашу экономическую составляющую на сегодняшнее время, не все могут приобрести те или иные виды транспорта. Так как не всегда можно спрогнозировать, сколько туристов и количество прибывают, там, допустим, на тот или иной рейс. На вывоз, возможно, людей там 5 человек, а по факту заезда А там на заезд может быть 20. 20 человек. Но это рынок, это экономика, И это все наоборот, может понимают. быть, на выезд 20, Да. особенно в конце сезона. Они же в основном в это время уезжают. Также здесь Увезли вот- 20, но привезли 5. да. А в разрешении написано, что 5, потому что это заезд. Ну вот и также надо и вся понимать, что проблема. здесь в данной ситуации вот многие начинают говорить, что вот там якобы со стороны Российской Федерации какие-то пороги создаются. Реально мы все должны понимать, каждая любая страна хочет создать своему народу рабочие места и условия для того, чтобы были задействованы. На сегодняшнее время также наша страна в этом заинтересована. Но мы по этому соглашению также понимаем, что абхазская сторона для въезда или грузоперевозок, или пассажироперевозок, абхазская страна также должна давать количество разрешения на территорию, из территории Российской Федерации в Абхазию. Но когда поднимают вопрос, что якобы там наличие транспорта есть больше, там, я вот на тех же совещаниях, когда мы в прошлом году обсуждали чемпионат мира, мы ставили вопрос, тогда в одностороннем порядке Российская Федерация ввела ограничения по перевозке пассажиров. Ну, мы ряд встреч проводили, тогда и Рабстан Иванович тоже присутствовал, он также занимался активно для того, чтобы создать необходимые условия. Но мы тогда тоже поднимали вопрос, что есть же разовые разрешения, которые между нашими странами регулируются. Ну, тогда мы систему Платон использовали, все наши транспорты были задействованы, ну, практически все осуществляли свои перевозки. О чем я хочу сказать? Вот тогда тоже поставили вопрос, ну, хотя бы на тот период, чтобы как-то привлечь иностранных перевозчиков. И здесь вопросы стали себестоимость маршрута, и по калькуляции на самом деле цена удваивалась, так как если привлекать с Краснодарского края или из других, ну, к сожалению, нету такого количества транспорта. Также этот транспорт, который есть на территории Российской Федерации, они задействованы по направлению Красная Поляна и по другим достопримечательностям. Понятно. К сожалению, вот мы тоже не ведем статистику, мы тоже могли бы сказать со своей стороны, столько-то перевозчиков за такой-то период, за такой-то календарный год посетили, сколько-то перевезли, столько-то осуществляется сегодня с такими-то перевозчиками. Если речь идет, что якобы та или иная сторона сегодня не задействована, если мы говорим об этих вопросах. Ну, абхазская сторона всегда, насколько на всех встречах, которые мы были, мы понимали, к сожалению, всегда вопрос становился об увеличении количества разрешений. В прошлом году вопрос тоже стал, но руководство транспортного управления уверяло, что никаких проблем не будет. Но учитывая то, что прошлого года, я в прошлом году как раз покинул свой пост, что хочу сказать, к сожалению, я не знал, что с такими проблемами обратно столкнемся мы все вместе, но сегодня наши перевозчики все озвучивают, не только перевозчики транспортной компании, у кого ательеры тоже сами осуществляют перевозки, то есть многие ательеры пытаются любыми путями, то есть они увеличат дни пребывания туристов или привлечь туристов. Ну, если мы так будем развиваться, то у нас завтра, конечно, экономика не будет развиваться. Это локомотив. Если отрасль транспортная не будет развиваться, если в нужном направлении не будем развивать, то о других видах экономики пока, или отраслевых экономиках пока говорить сложно будет. Спасибо вам. Вы пояснили ситуацию, с которой столкнулись наши транспортники. Спасибо вам за беседу. Будем следить за этой ситуацией, будем надеяться на положительное решение этого вопроса. Спасибо большое. Спасибо.